В этом году Лагбаомер мы будем праздновать каждый у себя дома, но это не значит, что ты не сможешь разжечь свой собственный костер. Предлагаю сделать маленький костер у себя дома. Для этого нам понадобится свечка, двухсторонний скотч, ножницы и гофрированная бумага. Вырежем из бумаги пламя нашего костра и приклеим к свечке, как это указано на картинке. Можно добавить разные цвета, и тогда наш костер будет еще ярче. Из полосок гофрированной бумаги нужно скатать жгутики, которые в итоге прикрепляются вокруг огня на свечи. Осталось разжечь наш костер.